Привет всем! Особенный привет скрипофонийцам. Скрипофонийцы — это те, которые подписаны на мой канал, так что если вы хотите отдельное приветствие, нажимайте кнопочку «Подписаться», и вы уже скрипофониец. Сегодня мы посмотрим, как играет одно из самых-самых сложных произведений для скрипки. Некоторые известные и не очень известные скрипачи. Произведение это Чакона Баха, и оно входит, наверное, в десятку самых сложнейших произведений для скрипки соло. Для скрипки вообще и для скрипки соло. Оно написано для скрипки соло. В чем сложность, что оно написано для скрипки соло? То есть произведение без аккомпанемента идет. На одной скрипке 15 минут оно идет. Оно длинное, аккордами надо просто фигачить 15 минут. Мало того, что оно сложно по задумке, по мысли, выдержать мелодию, там все, что автор захотел, сложно сыграть даже просто физически неподготовленному скрипачу. Также здесь очень много моментов, которые надо понимать по музыке, голосоведение, иногда на верхнем голосе, иногда в нижнем. И у нас будет даже две части разбора вот этой чаконы, потому что я когда начала делать, я поняла, что это будет слишком долго, слишком тяжело это воспринимать, то есть за один раз. Бах написал это произведение примерно в 1720 году, плюс-минус. Когда я искала скрипачей, кто играет это произведение в Ютубе, чтобы было хорошее видео, хорошая запись, видно было руки, да, я открыла для себя двух скрипачей, которых я раньше не знала, но мне очень понравились. Я решила их поместить вместе с очень именитыми скрипачами, то есть у нас будет Гидеон Кремер и Яша Хейфиц. Это такие, все скрипачи, кто учился где-то в профессиональном учебном заведении, их знают. И для себя я открыла сербского скрипача Немanja Radulović. Он 85-го года рождения, но запись очень хорошая, мне понравилась, поэтому я решила вам ее показать. Мидори начала учиться на скрипке в 2 года. В 2 года она уже начала учиться на скрипке. Японо-американская скрипачка, у нее мама скрипачка, и она училась играть у мамы. И в 6 лет она уже дала концерт. Тогда как в 6 лет Немanja Radulović еще даже не начал учиться на скрипке, он начал в 7 лет. В 6 лет уже играл на скрипке Гидеон Кремер, следующий скрипач, потому что он начал учиться в 4 у своего папы и деда, он из 7 скрипачей. Гидеон Кремер – латвийский скрипач, 47-го года рождения, но он ныне живущий еще. У него есть замечательный оркестр Кремерата Балтика. Это просто один из моих самых любимых камерных оркестров. Я считаю, у них великолепное исполнение Пьяццолы времен года. Я оставлю ссылки под видео. Можете побалдеть. Следующий скрипач здесь появится Яша Хейфиц. Он из Вильна, Литва. То есть Вильнюс сейчас, он родился, когда это еще было Вильно. Он родился в 1901 году. То есть это единственный из всех скрипачей, которые мне не предъявят претензии за авторские права. Я надеюсь, остальные тоже не предъявят, потому что это образовательный контент. Мы тут используем их не в качестве того, чтобы как-то на них нажиться. Просто рассказываю вам про них. Яша Хейфиц начал играть в 3 года. И он общепризнанный вундеркинд был, потом и продиджи, и во взрослом возрасте он также был виртуозным скрипачом. Итак, начнем с Немanja Radulovića. Все-таки, что же за чакона, что же это такое? Хорошо все звучит, мне нравится его фразировка, его такой звук приятный. Единственное, поскольку сегодня я тут за музыкального критика, буду придираться немножко. В 4-м такте есть у нас такой момент соль-соль-си. Да, и он оставляет там, где у нас терция. Тут мне все мешает. В общем, там должна оставаться терция вверху, а он оставляет почему-то одну ноту. Мне кажется, у него вообще есть такие исполнения по марке, не совсем продуманные. Я не говорю, что он плохо там что-то играет, да, но у него есть небольшие такие места. Допустим, у Яши Хейфица у него очень все продумано, он точно знает, где он что играет, когда и как аккорды. То есть это прям слышится, что он знает, где он оставит 2 ноты, где одну, как сыграет. А у него не бывает такое, что, наверное, так не задумано, наверное, просто так сейчас получилось. Дальше слушаем Мидори.
Да, у Мидори там терция — это нормальная ля. Видите, она где-то играет легато, где-то звучит у нее легато, она играет другими немножко штрихами, где-то у нее звучит легато. В смысле, она где-то объединяет немножко другие штрихи у нее. У нее, мне, если честно, не очень нравится фразировка. То есть вообще у азиатов у них странная фразировка. Может быть, это из-за языка, из-за речи, но мне кажется, они иногда делают, выделяют ноты, которые не очень важны, а те ноты, которые важны, они их как бы не доигрывают. Вот у нас там-там-там-там-там-там. Пою, да, понятно. Итак, вот еще раз послушаем с самого начала. То есть за такт и первая нота в такте, это для меня это фраза. У нее, кстати, строй у всех, слышите, что когда я играю, строй другой. У всех строй я померила 427 Гц ля. Низкий строй баховский, кроме Яши Хейфица. У него обычно даже чуть выше 446. То есть у них у всех ля, то есть практически как соль диез теперешний. В общем, затактовая нота, она играет ее. И следующий аккорд, она как бы немножко даже укорачивает. Тогда как хочется всегда, обычно, какие там ноты. Хочется сказать та-та из-за такта и договорить первую ноту, прослушать хорошо, да? У нее другая фразировка, вот сейчас еще раз дослушаем до конца отсюда. Вот, мне кажется, немножко суета из-за этого появляется, что у нее из-за такта чуть-чуть съедена, первая доля чуть-чуть съедена. Это мой вкус. Не знаю, вот сейчас послушаем Гидеона Креймера, вы поймете, да, о чем я, и согласитесь или не согласитесь. Он обрывает аккорды, тоже мне не очень нравится, что он немножко обрывает аккорды, из-за такта у него не соединен с первой долей, прам-пам, да, так играет. У него вообще другая фразировка, как будто он что-то другое высказывает, чем Мидори, да, она что-то рассказывает, такой трам, а он пром, марш, там, про войну что-то. Следующий скрипач Яша Хейфиц, мне у него как раз-таки все нравится. Вот сейчас послушаем. Да, то есть у него фразы конкретные, и отделяет он трам, вот как хочется вдохнуть воздуха, как здесь уже хочется вдохнуть, воздуха не хватает, там, и вот он тоже делает перерыв. Воздух закончился, опять вдох, да, маленькая цезурка. И все так с речью сообразно и как-то логично, на мой взгляд. Дальше мы послушаем возвратные аккорды, когда мелодия у нас не наверху аккорды, типа не здесь, а в середине. И они будут сейчас возвращать смычок. Интересный прием, он не часто встречается. Да, настройка, да, разная настройка. Даже первый аккорд вообще он играет сверху, то есть не... А дальше уже он возвращается, вот у него этот идет аккорд. То есть он играет... И возвращает на среднюю ноту, да. Все они чуть-чуть по-разному делают. Сейчас мы еще раз помедленнее посмотрим, как Немanja Радулович делает это. Еще разок помедленнее. Да, здесь он, кстати, придумал какой-то аккорд на фа. Я даже достала уртекст. Уртекст — это оригинальная рукопись. Здесь она, в данном случае, Марии Магдалены Бах. Бах сам с тех пор, как женился, он особо не писал ноты, писала все его жена.
как обычно. В общем, перекладывал он часть работы на нее, и вот это ее почерк, я так понимаю. Здесь нету на фа, вот смотрите, у нас аккорда никакого, который Немanja Радулович играет. И остальные скрипачи не играют, поэтому-то здесь, ну вот опять уже у него такая помарка, как бы ничего плохого, но придумал ноту. Ну ничего, зато играет хорошо. Вот рассмотрели, как он играет тарарам и возвращает на нижнюю. Ну, все дальше так будут играть, сейчас мы остальных посмотрим. Просто как прием, если вы учитесь в училище, наверное, вы только с этим столкнулись, или в последних классах школы, ну, это вы, наверное, очень хорошо учитесь, если в последних классах школы вы с этим столкнулись. Послушаем Мидори, как играет возвратные аккорды. Ну, я их называю возвратные, но я не знаю, как они называются. На самом деле, может быть, просто аккорды с возвращением, или просто аккорды. А здесь у нее вот на фа нету аккорда. А вот медленнее чуть-чуть сейчас посмотрим. В принципе, у всех один прием, поэтому сейчас просто посмотрим здесь быстро и медленно. Сейчас Гидеон Кремер, как это же играет. Он более резко это играет, обрывает аккорды, ломает их быстро. Здесь ему очень помогает акустика. Вот, у Мидори тоже все хорошо, но у нее акустика глуховатая, из-за этого скрипка, ну, звук так не летит. А он в каком-то очень большом помещении, и даже, ну, он играет, и звук остается. Это хорошо звучит из-за этого еще. И, как по мне, именно вот этот момент у него рисковато звучит, но он во многом часто более резко что-то играет, но смысл при этом остается. То есть смысл не теряется, смысл доносится хорошо, поэтому вот сейчас еще медленнее немножечко посмотрим, как он это делает. Да. И Яша Хейкис у нас с этими же аккордами. Смотрим. Вот если вы смотрели прошлое видео, там я говорила про Хилари Хан, что у нее был момент, когда можно только поучиться, все правильно сделано. Вот, мне кажется, здесь тот же момент. То есть все хорошо, не к чему придраться, критика отдыхает. Ну, все хорошо, где-то легато, где-то он все доигрывает не слишком резко, не слишком мягко, чисто, аккуратно. Опять же, аккорды ломает быстро, но не слишком быстро. Будет у него там момент в конце, где мы послушаем, и он уже под конец немножко подустанет, уже человек в возрасте. Но здесь вот прям все хорошо, мне кажется. Напишите в комментариях, если не согласны или согласны. И сейчас посмотрим интересный момент. Здесь в нотах написано как бы аккорды, но играются они арпеджио, потому что в нотах еще и пометка стоит арпеджио. И написано 3 ноты, а играется она... Господи, где эти ноты? А играется она... Тут 35-й позиции где-то. Сейчас подумайте, что правда тут 35 позиций. Не знаю. Это в 5-й позиции. Фа, ре, ля, ре. То есть, хотя написан аккорд ре, фа, фа, ля, но из-за того, что под этим аккордом арпеджио, вот. В общем, вместо аккордов вот это вот смотрим, Немanja Радулович.
Ну, мало того, что это очень красивая музыка, просто вот возьмите, ну, Кремер я бы взяла послушать всю Чакону, ознакомиться, эти 15 минут потратить, вы не пожалеете. Так, уртекст я зачем? Зачем я уртекст скопировала? Да. Я тут все-таки взяла уртекст посмотреть, ну, это придумали такую интерпретацию современные исполнители, или это у Баха еще было? Это было так у Баха, и оно так и осталось. То есть это значит, с тех времен вот передается как бы его задумка. Сейчас чуть-чуть помедленнее и внимательнее посмотрим, где он как меняет. То есть арпеджио, оно не всегда среднее, нижнее, верхнее, нижнее, а немножко меняется в зависимости от текста. Вот тут каждый аккорд отдельно надо смотреть. Мы не будем сейчас так подробно смотреть. Если вы учите это произведение, вы углубитесь, посмотрите там в Ютубе на 0,5 скорости, да, кого вам надо. Сейчас вот кусочек посмотрим медленно просто, что успеем. Арпеджио идет 32-ми. В 1/8 у нас 4 ноты. То есть если 8-я тан, тага-дага, тага-дага, тага-дага. Да, дальше смотрим мидори. Вот. Ну, все те же приемы, да, мы не будем тут особо углубляться. Кремера смотрим дальше. У него интересно играет нижняя нота. Вот сейчас послушаем еще раз помедленней. Такое ощущение, что нижняя нота не прерывается, хотя он играет нижнюю ту-ту-ту-ту, а звук за счет акустики слышно, что как будто он прям нижнюю ноту постоянно тянет, как будто два инструмента звучит. Да, послушайте еще раз. То есть она 2 раза повторяется, тага-дага-тага-дага, да, но между вот этими 2 восьмыми, как бы он делит на 2 восьмые эту четверть нижнюю, но между ними почти нет паузы. Они прям тянутся. Там идет такое голосоведение. Акустика хорошая. Дальше Хейфец. Сейчас послушаем. Ну, не знаю, или это старая запись плохая, или скрипка, или сам звук. Ну, до этого все было хорошо. Да, видимо, это место как-то не очень удачно в его манере звучит. Ну, мне тут не нравится, честно говоря, как это звучит. Резко. И сейчас еще раз посмотрим медленно. Он переходит на аккорды здесь. То есть он не играет арпеджио, а довольно быстро переходит на аккорды. Сейчас вот помедленнее. То есть он играет нижнюю ноту, верхний аккорд, нижнюю ноту, двойная нота, получается. Да, то есть 8-я, двойная нота, 8-я, двойная нота. Как бы проще, ну, так он выбрал. То есть сейчас посмотрим, у Немо Нерадулыча то же самое будет. Он тоже в какой-то момент начнет делить аккордами. Смотрим. Да, и потом переходит обратно на арпеджио. Ну, здесь, видите, лучше звучит, да, как бы понятно, качество записи лучше, и скрипка почему-то лучше, ну, за счет акустики, я не знаю, но, в принципе, это звучит лучше даже. И он играет не 1 и 2 ноты, а играет 2 все время.
то есть двойные ноты именно постоянно. И потом переходит, у него это как бы, наверное, для увеличения звука, может быть, более плотная фактура, когда по двум нотам играешь, чем, то есть, или ты играешь, или, ну, второй вариант громче, да, здесь у него кульминация, он, видимо, приходит. И очень плавно возвращается на арпеджио, вот сейчас дослушаем. Вот этот же момент Гидеон Кремер играет все время арпеджио. Да, сейчас вот еще раз послушайте, и как это звучит, при том, что это все время арпеджио. Он повторяет верхнюю ноту здесь. Тагада, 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 тагада. Вот. Ну, вообще, я вам рекомендую послушать Кремера целиком, всю запись. Я оставлю ссылку тоже внизу. Великолепная эта запись. Ее просто надо слушать, не глядя. Ну, или того, кто вам понравится из них больше, напишите в комментариях, кто вам больше всех понравился. Вот очень интересно, кстати, на вкус и цвет, да. Как бы их много хороших скрипачей, много хороших записей. На этом мы разбор сегодня закончим. Сейчас немножечко еще вам оставлю хвостик послушать, вдохновиться, чтобы вы еще больше захотели послушать полностью его запись, всю чакону. Вот. Успехов в занятии, пишите, что вы хотите из классики, чтобы я вот так разобрала. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока!